Здравствуйте! Сегодня я покажу, как накрутить в Яндекс кошельке деньги. Видите, у меня 0. Запускаем программу. Ссылка будет под видео на скачивание. Вот. Я уже подготовил, я скопировал. Ввожу свой mail, вы можете ввести логин, пароль и количество накрутить. Я, например, 9999. Нажимаем накрутить. Накрутка произошла успешно. Заходим, обновляем. Видите? Накручено. Перед запуском или скачиванием программы мы должны отключать антивирус. А то, как бы угроза в этой программе. Лучше отключить. Все. До свидания.